Светя, скажи привет. Привет, да, мы в походе. Вы будете еще сейчас прыгать? Подожди, стопы. О, сейчас Денис будет прыгать. Ну посмотрим. Тушить буду я. Богуславский, отойди. Так, ладно, стучу его тушу. По-братски, ну. А как мы это будем тушить? По-пионерски не получится. Уверен, я. Давай, Денис, удачи. Давай, Денис. Так, как армяне такие. Давай, прыгай. Ого! Все, теперь я кидаю бревно. Денис, ну ты летел. Я заснял. Смотри, с пилой такой, в наушниках. Ребят, а можете еще раз высоко сделать так? Дэн, YouTube тебя ждет. Гриша. А, он так не прыгнет. Он так не перепрыгнет. Педик с Кавказа по версии Top Gear. У меня пила. Мясо. А у меня рука. Ребят, давайте вот эту хуйню подожгем. Ну иди ты нафиг, это наш шалаш. Я ваш шалаш труба шатал. Я твой шалаш калитку захлопывал. Я не с Кавказа. Мудак, что ли, дебил? Я твой шалаш болгарка пилил, блядь. Давай, open air. Камера не снимает. Аня, open air, давай. На, поснимай. Давай. Гарри, ясно. Ой, черт, я перевернула. Смотри, сейчас еще одну. Какая? Слышь, говно, иди сюда. У тебя нет воды? Что ты Меня? Воды нет. А что, Лере совсем плохо? А, я видела, такая, я и говорю, воды нет. Останови время в полете и отпили ее. Ни у кого больше нет. На open air пошли? Ни у кого, да? А вдруг никто? Я посмотрю, может, у меня есть. А, У кого нет? У меня была, Тань, там еще вода? осталось в банке. Еще чуть-чуть осталось. У меня есть. Давайте сделайте еще большой огонь. Вообще. О, все, она уже пепелится, да. Это торф. Тут такая сосновая почва, тут это все отсосит. Отсосник? Отсосит. Смотри, давай кормить гранит. Она тоже охуительно. Да, она офигенно горит. Я не хочу! Нет, он Что за фигня у тебя вообще на волосах? Что у меня волосы, голова? Передайте привет телезрителям. Привет. Мы в Майами, народ! Я не полюсь, когда. Давайте еще сделаем.